Adna is velichashe tseli chilavieka pomnie. Par rapport à la manière dont je pense, un des objectifs d'une personne Katoli живет на этой земле qui habite sur cette planète Terre, это прославление Бога. c'est adorer Dieu. Вот одно из важнейшее это прославление Бога. Un de ce qui est de plus important, c'est adorer Dieu. Конечно, я понимаю прекрасно, что мы с вами можем понять, что когда говорю о прославлении, речь не идет о том, что петь для Бога. Et quand je parle d'adoration de Dieu, je ne vais pas dire qu'il faut chanter pour Dieu. Мы не можем ограничивать прославление Бога просто песнопениями. Nous ne pouvons pas limiter l'adoration à Dieu seulement avec les chants. Прославление Бога это намного больше. Adorer Dieu, c'est beaucoup plus que cela. И это прославление Бога, которое оно в свою очередь выражается в служении Ему. Et cette adoration se réalise par le ministère que nous lui apportons. Amen. Amen. То есть цель, как по мне, это чтобы мы могли прославлять Бога. То есть цель человека на земле, то есть прославить Бога. Но это прославление выражается в тем, когда я Ему служу. Et l'objectif de toute personne sur cette planète Terre, c'est d'adorer Dieu. Et cela se réalise quand je le sers. И мы не должны забывать также с вами, что один из переводов слова прославление это сделать известным. Et nous ne pouvons pas oublier qu'une des traductions du mot adoration, c'est le faire connaître. Сделать известным. C'est-à-dire le faire connaître. На русском языке есть очень хорошие такие как выражение, когда он прославился на весь город. Et en russe, il y a une expression qui dit voilà qui s'est fait connu dans toute la ville. А что там, что песни поют, что ли, о нем? Quoi, on chante, il y a des Это chansons. когда что-то человек сделал, какая-то слава о нем, или же слава о нем, если или же его следили поступки, стало известно, поэтому говорю, что он прославился. Et c'est quand une personne a accompli quelque chose dans la vie, ou bien dans la ville, il a laissé des traces, ou bien des choses qui se sont faites, il y a une petite gloire pour lui. On dit, voilà, il s'est glorifié dans toute la ville. Поэтому, когда ты и я, мы служим Богу, voilà pourquoi toi et moi, quand nous servons Dieu, мы прославляем Его, то есть мы делаем известно Его имя. Et nous faisons que son nom devienne populaire. Иисус не страдает отсутствием авторитета. Jésus ne souffre pas du manque de l'autorité. Что мы думаем, что мы даем ему авторитет в жизни людей, или там перед людьми-то нет. Que nous ne pensons pas que nous lui donnons l'autorité dans la vie des gens ou bien devant les gens. Мы должны понять одно. Nous devons comprendre Библия une говорит, chose. что всякое колено она преклонится перед именем Иисуса Христа. Если не в этом мире, то в мире в будущем. То есть всякое колено преклонится. Et la Bible déclare que tout genou doit s'affranchir devant Jésus-Christ. Просто у людей есть всегда выбор. Il y a toujours un choix chez les gens. Amen. Amen. Но всякое колено оно преклонится. Mais tout genou doit fléchir devant Jésus-Christ. Поэтому прославление Бога Voilà pourquoi l'adoration à Dieu, это когда мы служим и мы делаем Его известным, мы показываем Его, как Он на самом деле есть. et c'est quand nous le servons et nous le faisons connaître à d'autres personnes, nous montrons comment il est en réalité. Конечно, мы часто с вами используем слово прославление как песни, понятно. Bien sûr que nous utilisons souvent le mot adoration comme chanson. Иисус сказал такие слова. Jésus a dit ce genre de paroles. Иоанна 15:8. L'évangile de Jean, le chapitre 15, le verset 8. Тем прославится Отец мой, если вы принесете много плода и будете моими учениками. C'est la gloire de mon Père que vous portiez beaucoup de fruits et que vous soyez mes disciples. То есть тем прославится Отец. Il dit c'est comme cela que mon Père sera glorifié. Если мы, то есть я и ты, мы принесем много плода. Si toi et moi nous apportons beaucoup de fruits, И когда мы будем по-настоящему Его учениками. en ce moment nous serons ses véritables disciples. Речь именно идет о том, что мы распространяем познание о Нем. Et l'idée ici est de faire connaître la connaissance de Dieu. Потому что когда мы являемся Его учениками, то мы похожи, мы подобны, как Он. Parce que quand nous sommes appelés ses disciples, nous sommes comparables à lui, nous sommes comme lui. Мы распространяем Его любовь, Et nous transmettons son Его amour, милость, Его благодать. sa gloire, sa grâce. То есть речь идет, когда мы делаем для Него, тогда Его слава приходит, тогда Его имя прославляется. Ce qui vient dire que quand nous faisons, nous travaillons pour lui, sa gloire vient et ses œuvres se repentissent partout.
Amen. Amen. Повторяю, речь здесь, Je мы с вами répète. читаем внимательно, Nous что lisons. речь не идет о песнях здесь. Ici, on ne parle pas de chansons. Потому что очень часто мы ограничиваем прославлением Бога просто пением. Souvent, nous limitons l'adoration à Dieu seulement avec les chansons. Это одно из выражений, это одно из форм, как мы можем, но это не все. C'est une des formes de l'adoration, comment nous pouvons, mais ce n'est pas tout. Каким же образом мое, твое служение может прославить Бога? De quelle façon ton et mon ministère peut glorifier Dieu? И почему нужно это? Et pourquoi on en a besoin? Апостол Павел говорит такие слова. L'apôtre Paul dit ces genres de paroles. Это послание к Римлянам, первую главу. C'est dans le livre de Romains, le chapitre 1. Написано. Il est écrit: Но как они, познав Бога, не прославили Его как Бога и не возблагодарили, но осуетились в умствовании своих, и омрачилось несмысленно их сердце, называя себя мудрыми, обезумели, то и предал их Бог превратному уму. Puisque ayant connu Dieu, ils ne l'ont point glorifié comme Dieu et ne lui ont point rendu grâce, mais ils se sont égarés dans leurs pensées et leur cœur sans intelligence a été plongé dans les ténèbres. Смотрите, они, познав Бога, Ayant connu Dieu, не прославили Его как Бога. ils ne l'ont point glorifié comme Dieu. Мы понимаем, что, оказывается, можно познать Бога и не прославлять Его как Бога. Ça veut dire qu'on peut connaître Dieu, mais sans le glorifier comme Dieu. Ты можешь познать Бога для себя. Tu peux connaître Dieu pour toi-même. Я могу познать Бога для себя. Я спасенный, я познал Бога, я познал Его милость, Его благодать. Et je peux connaître Dieu pour moi. J'ai été sauvé, je suis né de nouveau, j'ai connu sa grâce. Но послушайте, Mais écoutez-moi, нам нужно также прославить Его, nous avons également besoin de le glorifier как Бога. comme Dieu. Вот где иногда мы с вами останавливаемся, Voilà où nous nous arrêtons souvent, что мы познали Бога, que nous avons connu Dieu и мы растем в своих умствованиях. et nous grandissons dans notre manière de penser de lui. Мы называем себя мудрыми, уже знавшими все почти. Et nous nous appelons des sages, que nous connaissons déjà tout, Но мы не прославили Его. et nous ne l'avons pas glorifié. Одно из целей, как я повторяю и говорю, Un des objectifs, comme je continue à dire, это чтобы ты и я, мы могли прославить Бога, будучи на этой земле. c'est pour que toi et moi, nous puissions glorifier Dieu pendant que nous sommes sur cette terre. На небо у тебя выбора не будет, все равно там хвала все Ему. То есть прославление Бога в виде служения Ему, это здесь. Et au ciel, tu n'auras pas le choix parce que l'adoration, c'est à lui là-bas, mais c'est sur terre que tu dois le glorifier. Почему это важно здесь? Pourquoi c'est important Потому ici? что здесь до сих пор у тебя и у меня есть то, что мы называем выбор. Parce que ici, sur la planète Terre, toi et moi, nous avons ce qu'on appelle le choix. На небе выбора не будет. То есть, как, нету выбора уже. Как есть, так оно уже есть. Ты попал к Нему, все. Ты это будешь делать. Au ciel, quand tu vas arriver, il n'y aura pas le choix. Tu es arrivé chez lui et tu feras ce qui se fait déjà là-bas. Но здесь, на земле, Mais ici, sur terre, выбор всегда у нас есть. nous avons toujours le choix. Мы замечаем, что когда мы встаем утром, нету ангела с мечом, который говорит, давай встань. Et nous remarquons que nous nous réveillons le matin, il n'y a Может быть, pas у кого-то un есть ange. ангел, я не знаю, ну, как бы, я просто образно говорю. Je donne juste un exemple. Il n'y a pas un ange qui se met avec l'épée pour te dire, mets-toi debout. Не встанешь, как в бок дам. Et si tu ne te mets pas debout, je vais t'enfoncer cette épée dans les côtes. По крайней мере, у меня нет такого. Может быть, у кого-то ангел будет, ну, Bon, всякое moi, бывает. je n'ai pas cela, mais peut-être quelqu'un, il y a l'ange qui réveille les gens ici. Обычно будильник, Souvent, c'est le réveil. слава Богу, что они стали хорошими. Как-то музыка можно менять. То раньше была... Gloire à Dieu qui sont bons, qu'on peut changer les mélodies.
L'autre fois, il faisait beaucoup de bruit. Pomite budini ngada katoliti navodi ita spiral navodi ita spiral show kakule lop nuti vato manda bang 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 vo tito sta prasnyo se show nika to show kastruli kada ribong liv stayo show kastruli siver kama mustavi show kastruli voto siver que tu budini nika. Et vous savez qu'il y avait des réveils pour lesquels il fallait étirer les ressorts. Maladiyo je tivye chini pani maïs. Et les jeunes ne comprennent pas. Les mamans parfois ils mettent. Chom vu gabariti. De quoi vous parlez? Vas me cellulaire ta musique chom kastruli kakai. Prends le cellulaire, pourquoi on parle de la marmite? Итак, Et voilà. мы, познавший Бога, должны прославить Его как Бога. Nous qui avons connu Dieu, nous devons le glorifier comme Dieu. То есть не просто прославить Его, что есть Бог, ну, как. Прославить как Бог, то есть каков Он. Pas le glorifier juste parce que Dieu existe, non, il faut le glorifier comme il est. Amen. Amen. И они также не возблагодарили. Et ne l'ont point rendu grâce. То, о чем сегодня Константин говорил в начале. Ce dont a parlé notre frère Constantin. Благодарность должны всегда быть в наших устах. Rendre grâce ou bien les remerciements doivent être toujours dans nos bouches. Непрестанно благодарите. Tu ne dois pas arrêter de remercier. Amen. Amen. Итак, мы, познавший Господа, nous qui avons connu Dieu, должны прославлять Его, служа Ему. Devons le glorifier en le servant.